Друзья, всем привет! Вы на канале Ильяс Лайф, и я начинаю новый проект ремонт двухкомнатной квартиры за 200 тысяч рублей. Итак, у меня квартира 55 квадратных метров, здесь я буду делать ремонт, и здесь главной целью я преследую как можно быстрее сделать ремонт. То есть по плану у меня за месяц я хочу успеть сделать ремонт и потратить на это 200 тысяч рублей. Ну давайте все по порядку вам расскажу. Поехали! Вот такую мы квартиру купили. Тут достаточно хорошая планировка. Кухня 12 квадратных метров, зал 18 и спальня 12 квадратных метров. Ну, то есть самое то. Вот. Как вы помните, предыдущую однокомнатную квартиру я делал порядка 2-2,5 месяцев. Я все работы делал сам, из-за этого, так долго получилось. У меня только на ванну ушло около месяца. Вот тут такая ванна, я уже начал тут, заказал штукатурку, мне вот человек приехал, отштукатурил это все. Вот, а сейчас это двухкомнатная квартира, так долго я тут не могу, конечно, ремонтировать. Мне надо побыстрее тут все сделать, потому что хотим быстрее переехать. Вот, из-за этого здесь я уже хочу работы выполнять, то есть частично сам, частично нанимать. Так вот, какие работы я буду нанимать? Изначально я хотел отдать санузел, чтобы мне сделали его под ключ. Но мастера, конечно, там свою линию гнут. Я не нашел такого нормального мастера, который бы мне адекватные условия предложил. По цене примерно там 35 тысяч где-то предлагали за ванную комнату, чтобы под ключ сделать плиткой. Но у каждого мастера там были условия. Один хотел доплату 40%, сами понимаете, 40% нельзя давать, потому что потом он может взять второй объект, работать тут день через день, соответственно, затягивать это все, либо вообще там уехать, заболеть и так далее. С этого я отказался 40% аванса давать. Второй мастер согласился вроде, там без аванса, но тоже у него свои условия были штукатурить гипсовой штукатуркой. Мне это не понравилось, потому что на узлах гипсовая штукатурка неприемлема, она намокает от влажности, отслаивается. Тут вот только цементная штукатурка, вот как сейчас. И в итоге я решил, что плитку буду делать сам. Единственное, вот нанял человека, который мне тут выровнял стены, как бы они по вертикали идеальные. Потом приглашу человека, который положит ламинат, установят мне двери, натянут потолок. Вот эти работы я дам. А самостоятельно, получается, я положу плитку, на ровные стены. Это, я думаю, все получится быстро. Не надо будет ничего выравнивать плиточным клеем. Клади не хочу. Потом сам я поклею обои, установлю плинтуса, верхние багеты. По электрике тоже хочу здесь вот розетку поставить в ванне. Потом для сплит-системы розетку поставить. Поставить розетку где-то вот здесь, наверное, будет на кухне телевизор. По электрике тоже есть дела. Вот, все, по идее, у меня работа такая. Я думаю, за месяц уложусь. Вот смотрите, по штукатурке, да, вот я человека пригласил. Тоже вот, цементная штукатурка плохо липнет, отслаивается. Вот получилось у меня вот такие вот отслоения тут, вот эти вот большие отслоения я уже сам поотбивал. Отправил фотографию этому человеку, который делал, но он пообещал завтра приехать вот это все исправить. То есть тут вот 2 стены бетонные, к ней плохо цементная штукатура липла. Вот получилось такие небольшие отслоения. Но должны мне все это исправить. Видите, есть некоторые тут недочеты. Так вот, как я уже сказал, буду частично делать ремонт сам, частично приглашать. На работы где-то я хочу потратить, на привлечение рабочей силы около 40 тысяч. Получается 160 из 200 моего бюджета, 160 тысяч это будет материалы. И вот это новый проект.
смотрите на моем канале, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, добавляйте комментарии, как вам лучше снимать видео, все подробно рассказывать, технологию, как укладывать плитку, как что делать, либо просто вам нравится общий обзор уже, когда все готово, просто показать результат и показать затраты. Пишите в комментариях, мне очень важно знать, что хочет мой зритель. Ну все, давайте, пока. Буду снимать видео, выкладывать почаще. Давайте смотреть.